Так, Юр, говорить буду я, понял? Добрый день, чем могу помочь? Не надоело людям барахло втюхивать? Мы вот по какому вопросу. У нас телефон сломался, мы бы хотели заменить его по гарантии. Вот этот телефон? Абсолютно верно. Простите, но гарантия не распространяется на... Я даже боюсь представить, что вы с ним делали. Так, по-хорошему не хотите. Главного позови. А сколько может стоить ремонт? Чтоб со скидкой. Экран разбит, материнка явно повреждена. Динамики камеру тоже менять. Ну, 1010 гривен. Чего? За такие деньжища я сам его починю. Сначала втюхивать китайское барахло, потом чинить не хотят. Людмила, за мной!